Ребят, смотрите, какие красивые обои получились. Вот такой серый цвет красивый. Я вот и хотела, чтобы на этой стороне была серая стена. Кайф, прямо цвет, который я хотела. Все, Наиль вчера все это покрасил, теперь потолочку доприклеивает. Вон, видите, у меня муж эконом-класса. Он сказал, никаких натяжных потолков, я тебе потолочку сам приклею. Вот теперь подожду еще несколько денечков, когда он мне все тут доделает. И будет красота, и фортепиано мое станет на место, бардак разберется вот этот вот весь. О, чаевые.